Здравствуйте, друзья! Сегодня мы с вами поговорим про очередной смарт-светильник для умного дома Xiaomi производства E-Light. Он имеет не совсем привычный форм-фактор, он квадратный и предназначен скорее для нежилых помещений. Подробности далее в обзоре. Размер светильника 30 на 30 на 6,3 см. Цветовая температура фиксирована 5700 градусов Кельвина. Индекс цветопередачи 90. Максимальный световой поток 900 люмен, максимальная мощность до 12 Вт. Интерфейс Wi-Fi 2,4 ГГц. Поставляется в коробке из переработанного картона, оформление довольно скромное. Схематически изображен светильник и название производителя. Внутри светильник удерживается двумя пенопластовыми вставками, которые защищают его от ударов при пересылке. Сзади светильника есть выступающая из корпуса часть, это драйвер и модуль управления, кабель питания несъемный. Светильник имеет форму квадрата со стороной в 30 см. Есть еще старшая версия, прямоугольная, 60 на 30 и ровно в 2 раза мощнее. Светильник предназначен для установки в подвесной потолок, поэтому я и сказал вначале, что он подойдет скорее для нежилых помещений. Корпус пылезащищенный, но думаю, что повышенной влажности тоже не стоит бояться. С конструкцией разобрались. Еще раз напомню размер 30 на 30 на 6,3 см. Давайте перейдем к подключению к приложению. При подаче питания светильник переходит в режим Wi-Fi точки доступа, который увидит приложение Mi Home и по ее названию определяет тип устройства. Дальше процесс стандартный. Мастер подключения передает светильнику параметры сети, после чего он перезагружается. Далее три стандартных шага: локация, имя устройства и при необходимости добавление доступа для других Mi аккаунтов. И наконец светильник появляется в перечне устройств. При первом запуске плагина проверяется актуальность прошивки и при необходимости обновляется. Внешне плагин выглядит аналогично другим светильникам E-Light, но имеет меньше возможностей для управления. Только один ползунок управления яркостью. Цветовая температура не изменяется. Внизу три кнопки: включение, выключение и избранное. Всего предустановлено 4 режима, 3 с разной яркостью и 1 нотификация. В меню устройства имеются опции включения таймера, создание планировщика, включение и выключение. Герой обзора может быть объединен в группу с другими смарт-светильниками. Есть опция включения состояния по умолчанию, в котором будет включаться светильник. Если планируется чисто логическое управление, то включение при подаче питания лучше отключить. Светильник поддерживает управление новыми проводными выключателями E-Light и при помощи пульта дистанционного управления и диммера, в комплекте они не идут. Действий для автоматизации не очень много. Управление включением и выключением, установка яркости, включение на время и в заданном режиме. Плавного управления поворотом кубика нет ни для одного действия. Родное приложение E-Light, для входа надо использовать тот же Mi аккаунт, что и для Mi Home, имеет чуть больший перечень предустановленных сцен, добавлены еще рассвет и закат и режим чтения. Самым ценным тут является включение режима управления по локальной сети. После его включения светильник можно добавлять в альтернативные системы. В Home Assistant я прописал его в домене E-Light, добавил еще режим ночника, модель не указывал. После перезагрузки светильник появился в системе в виде двух отдельных сущностей, основного и ночника. Для управления из интерфейса Lovelace удобно использовать специальную карту Light, предназначенную для светильника. Подробнее смотрите в обзоре по настройке Lovelace, ссылка в описании под видео. Вот так настроенные карты выглядят в интерфейсе. Нажатие на центр включает или выключает светильник, по кругу находится ползунок яркости. Основной и ночной свет взаимоисключающие. Включение одного автоматически выключает другой, если он был включен. В правом верхнем углу карты находится кнопка в виде трех точек, открывающая стандартное меню светильника. Ползунок цветовой температуры никакого действия на него не оказывает. Пара световых эффектов тоже внешне никак не проявляются. Про варианты применения светильника в автоматизациях подробнее смотрите мой обзор по применению таймеров в автоматизациях освещения, ссылка также в описании под видео. Так в сравнении выглядит яркость светильника при 100, 75, 50 и 25% яркости, а также в режиме ночника. Светильник подойдет для установки в коридорах, прихожих, гаражах, так как цветовая температура в 5700 Кельвина, как по мне, слишком белая для жилых помещений. Тестирование в онлайне. При управлении с Home Assistant реакция мгновенная из приложений, зависит от качества канала интернет, но в любом случае с задержкой.
Яркость тут не очень высокая, видно, что ее уже не хватает для качественного освещения дальнего светильника страницы книги. По яркости при применении одного светильника он подойдет только для очень небольших помещений, либо для дежурной подсветки, чтобы пройти, открыть дверь, сесть в машину и тому подобное. Для сравнения, яркий, но небольшой пятачок освещенного пространства при помощи героя обзора. А это обычный режим освещения на E-Light 650 в режиме 70% яркости на 4000 Кельвина. Светильник подойдет тем, кому нужно установить умное освещение в помещениях с подвесным потолком и шагом секции 30 см. Может совместно работать с датчиками движения, открытия или вибрации. В качестве основного источника освещения подойдет только для очень небольших помещений, либо в качестве дежурной подсветки, поэтому рекомендуется использовать его совместно с другими источниками света. На этом все. Если у вас остались вопросы, задавайте их в комментариях к этому видео. Если видео вам понравилось, ставьте лайки. Если вы не хотите пропускать новые выпуски, подписывайтесь на мой канал. Дальше будет еще интереснее. До новых встреч!